А сейчас вместе со всеми мы споем песенку про елочку. В лесу родилась елочка. Сейчас вступление пройдет и начнется песня. И мы будем все петь. Нет, не перейдем. Елочка в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ей пела песенку, и елочка боролась. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трудишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк рысою пробегал. Порою волк сердитый, волк рысою пробегал. Чуть не по лесу частому под голосом следит. Лошадка махноногая торопится бежит. Лошадка махноногая торопится бежит. А теперь, маленькое внимание, а теперь споем песенку про елочку. Но только слова в этой песенке будут другие. С учетом того, что мы все уже, к сожалению, давно уже не дети. Слова новогодней песенки про елочку для взрослых у вас есть на столах. Возьмите их в руки, водрузите, если нужно, очки, соберитесь с духом и мыслями, и чувством, лирическими, местами, ностальгическими. Споем песню про елочку. 3-4. Подождите, ролик Родилась елочка, в лесу она росла. Поем, вспомним молодость, а молодость прошла. Родилась елочка, везде она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Каждый Новый год сегодня постарели, но елочка живет. Сегодня постарели, но елочка живет. Спасибо, крошка елочка, что ты у нас была. И много-много радости нам в жизни принесла. И много-много радости нам в жизни принесла. Елочкой скакал, порою волк сердитый, волк рысою пробегал. Порою волк сердитый, волк рысою пробегал. Молодцы! С первым заданием вы справились. И помните, что так будут веселее сегодня в этом зале. Мы наградим таких людей хорошими призами. С Новым годом, с новым счастьем, с новой радостью вас всех. Пусть звенит у вас сегодня песни, музыка и смех. Ну а сейчас по традиции обычно поздравления предоставляем нашему руководителю нашего клуба Михаилу Антоновичу. Пожалуйста. Да не обязательно. Новый год, как правило, это долгожданный и самый красивый праздник. И неважно, сколько нам лет и какое положение мы занимаем в обществе, но мы всегда верим в чудеса. И эти чудеса, конечно, в течение Нового года, как вы прекрасно знаете, они сбываются.
это встречи с родными и близкими, и радость весны. Это и есть те чудеса, которые мы всегда верим. От лица всего коллектива я поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам счастья. Вот в этом коротком слове счастья и заключается все. И здоровье, и благополучие, и экономические составляющие вашей семьи. Поэтому сказать одним словом счастье. Желаю вам счастья. Думаю, что наш клуб, как и прежде, будет собираться в праздничные дни. Вот, и мы будем все вместе встречать эти праздники. Здоровья вам крепкого и счастья еще раз в новом году. Спасибо. Галина Васильевна. Я? Да. Галина Васильевна поздравления написала сама лично. И сейчас она для вас их прочтет. Не судите строго. Вот лошадочки трудяги, подошел, друзья, к концу. Мы довольны работягой, труд лошадочки к лицу. Представительно, красиво и в политике умна. За год многое успела, очень многое смогла. Год лошадки был тревожным, в Украине шла война. Расслабляться разве можно? Вдруг заденет нас она. Ну и русская душа всем на помощь нам пришла. Принимали всех бездомных, отправляли помощь их. Не жалели мы скоромных, за ценою не стоим. Кровь горячей лошадки нас подвигла лишь на мир. В родную гавань возвратились Севастополь наш и Крым. И инфляция занозой к нам за год не раз пришла. Депутаты дружно прозой говорят нам: ерунда. Высоко они сидят, далеко они глядят. Высоки у них зарплаты, и им поверить каждый раз. До свидания, лошадки, скажем дружно мы, друзья. Элегантная коза, ей на смену к нам пришла, извините. Пессимистка, беспокойна, надоедлива порой. Очень нравится мужчинам, среди них она герой. Независима, беспечна, мудра, нежности полна. Много за год может сделать, жаль, капризная она. Все зависит от удачи и от качества травы. Должны помочь ей меценаты, любовь, удачу принести. У козы есть вкус, талант, блистать умеет мастерством. Она красивый бриллиант. Спустя лишь год поговорим о том, на что ей красота сгодится, в каких делах ей пригодится. Ведь на чужих лугах пастись ей нравится всегда. Но год пройдет, и видно будет, на что она годна. В Новый год нашей козе твердой воли пожелаем, чтоб держала нрав в узде. Год мы только начинаем. Вам желаю, дорогие, пусть все сбудутся мечты, чтобы радость и любовь были в вашем сердце вновь, чтоб друг другом дорожили, чтобы долго-долго жили. Клуб ветеранов, чтоб расцвел и далеко вперед пошел, и чтоб молва людская говорила: друзья, Шумайлов — это сила. Он в клубе нас объединил, на дружбу нас благословил. Мы вместе все, нам хорошо. Что надо в жизни нам еще? С Новым годом, мои дорогие! А теперь, дорогие, Снегурочка уходит на елку в детский сад. Мы ее проводим, скажем спасибо и до свидания. Так. Ну а сейчас желающие поздравить, пожалуйста. Пожалуйста. Дорогие наши ветераны, женщины, мужчины, я поздравляю вас с наступающим новым 2015 годом, и хотелось, чтобы у каждого из вас блеснуло счастье и личное, и семейное, чтобы здоровье было сильное, сибирское, чтобы удача
приходили в дом, и вы всегда встречали вот с радостью. Ну, пусть будет щедрым Новый год, пусть он на счастье не скупится, пусть зажигает звезды в срок, чтоб всем желание сбыться. Пусть дарует Новый год жизнь без заботы, без хлопот. Пусть станет жизнь богата ярче, ведь Дед Мороз несет удачу. С Новым годом тебя поздравляю и от всей души желаю. И в немногих делах успеха, в час досуга больше смеха. Чтоб счастливыми вы были, улыбались, не грустили и не встретили беду в наступающем году. Пусть обходит вас беда, будьте счастливы всегда. И пусть на льдистый поднос в Новый год Дед Мороз бриллиантовый кубок поставит, до краев золотого здоровья нальет, на закуску веселье доставит. С Новым годом! Еще? Можно я к Украине приїхала, вас земляки хочу поздравити. Шановні друзі, ветерани, хочу поздравити вас з Новим роком. Бажаю вам здоров'я на довгі літа. З Новим роком ще. Украине привет! Украине привет! Мы переживаем за Украину. Желаю вам под Новый год веселья звонкого, как лед, улыбок светлых, как янтарь, здоровья, как мороз в январь. Пусть Новый год звездой счастливой войдет в семейный ваш уют. Со старым годом торопливо, пускай не годы все уйдут. Здоровья вам, здоровья и еще раз здоровья. У нас там сейчас должны подойти пионеры, а сейчас, пока их нет, мы наливаем и за Новый год выпьем. А я не умею. Дружина на месте, стой! Раз, два. Поздравления, пионеры! Светитесь кострами, синие ночи, мы пионеры рюмочку хочем, взрослым давно нам пора наливать. Мы с Новым годом пришли поздравлять, мы с Новым годом пришли поздравлять. Жизнь ваша всем нам служит примером, и октябрятам, и пионерам, детям давно вас пора на добра. Мы с Новым годом пришли поздравлять, мы здесь кострами, синие ночи, мы пионеры, думай рабочим, взрослым давно нам пора наливать. Мы с Новым годом пришли поздравлять, мы с Новым годом пришли поздравлять. Дружина, у нас мирно. У нас были ошибки, потому что мы не все на пятерке учимся. Пионеры, будьте готовы! Всегда готовы! Направо. Раз. Светитесь кострами, синие ночи. Ну а сейчас за поздравление
Наливаем. Наливаем. Нет,